Captain Martinez, I'm with the uh, Weapons Company Commander for you for American Marines. Captain uh, Martinez, Weapons, weapons uh, Company Commander. Uh, you know. On this road, you will see a convoy that will be coming with Ukrainian Marines and American Marines. And you will see some of their reactions and procedures for reacting to an IED. И вы увидите, как они будут реагировать на и как они будут реагировать на на самодельные взрывчатые вещества. Кончится а потом выдох. Прыжки какой-то переговариваться uh, any и уничтожить противника уничтожить противника бейте, они проводят а, контратаку по противнику. Uh, свои потери все остальное вернуться к боевым машинам и продолжить uh, патрулирование в uh, патрулирование по дороге начальник штаба батальона морской пехоты майор Есин александр мы просто делимся нашим опытом один день мы показываем то что мы умеем другой день они показывают то что они умеют потом мы пытаемся это сделать совместно возможно когда-нибудь мы будем выполнять какие-то операции вместе то есть у нас уже не надо будет тратить время на то чтобы Отработать совместные действия. Мы уже будем готовы к этому.